классный классический камин Элизабет с колоннами, с резными узорами, а еще с двумя выдвижными ящиками. Попозже вам продемонстрирую. Длина 1,30 м, высота 1,10 м, достаточно высокий, многие любят такие размеры. И глубина, либо толщина, другими словами, 42 сантиметра. Как обычно, ссылка будет внизу видео с подробным описанием. Разные варианты очагов сюда устанавливаются. Здесь у нас самый недорогой, а другие варианты смотрите внизу в описании. Натуральный дубовый шпон в темно-коричневом цвете, и в прожилке дерева нанесено золото. Максимально смотрится эффектно, красиво. И два обещанных выдвижных ящичка.